Ну вот, все разобрали, собрали. Короче, наверху получилось вот так. То есть укладываются кирпичики, линии отводятся, все. И ну, здесь вот срезается кирпич. И вот здесь так вот срезаются кирпичи. Ну и дальше пойдут еще завтра следующие. Сейчас покажу. Вот так вот идут наслоения кирпича. Ну как, сдвиг кирпича, и вырезается внутренняя часть. Ну и все, получается такой дымосборник, так называемый. Ну, нужно соблюдать перевязку. Здесь вот предыдущий ряд без срезывания, ну, без срезания. А следующий срезаем. Следующий опять пойдет без выреза, чтобы перевязка была. Ну и дальше все, погнали трубу до потолка. Ну, так получилось.